Нижегородские представители индустрии красоты уверены, важно не просто казаться молодым, а по-настоящему не стареть. Нужно стремиться к красоте гармоничной и максимально естественной, и для этого важен так называемый базовый комплект. Ухоженный вид – это здоровая кожа, скорректированные мимические морщины, четкий овал лица. Что касается фигуры, то это прежде всего осанка и подтянутые формы. Поэтому все современные клиники работают с клиентом комплексно. И вот последовательность действий. Начинать нужно с консультации врача-косметолога, который назначит программу, решающую ваши задачи. Важно понимать, что для решения поставленной задачи не существует одного косметического средства, чудесного аппарата или волшебных рук косметолога. Только комплексное использование всех этих инструментов позволит добиться видимого результата. Для создания желаемого силуэта необходимо использовать весь арсенал достижений косметологии. На рынке представлены следующие методики: дермотония, ультразвук, прессотерапия, миостимуляция, а также СПА-процедура. Работу над внешностью необходимо сочетать с коррекцией фигуры, и для этого самый эффективный способ – персональный тренинг. Преимущество персонального тренинга в том, что тренер занимается с одним клиентом по индивидуальному плану, поэтому результативность таких тренировок намного выше. После комплексных занятий с телом, лицом и фигурой приступаем к созданию индивидуального стиля с помощью парикмахеров и стилистов. Мы с помощью косметики Себастьян подчеркнули красоту естественно вьющихся волос. На этой модели, кроме окрашивания, мы демонстрируем естественную укладку, абсолютно здоровые, красивые и гладкие волосы. С помощью системы Color ID появилась возможность сделать каждую блондинку индивидуальной. В данном случае при окрашивании мы использовали 5 оттенков. Посмотрите, какой получился плавный, неповторимый переход цвета. А на данной модели мы демонстрируем омбре окрашивание. Новое окрашивание также хорошо подчеркивает элементы стрижки. Раньше дизайн ногтей служил акцентом к образу, сейчас он выходит на первый план. На данных моделях мы продемонстрируем последние тенденции ногтевого дизайна. А это модные виды дизайна: гардиан от светлого к темному, маникюр-клетка и маникюр-геометрия. Самая лучшая работа над образом – командная, которая в условиях салона-клуба реализуется наиболее эффективно. Мастера совместно разрабатывают программу вашего преображения. Адреса мастерских красоты и здоровья ИФ: улица Минина, 15Б, телефон 419 35 19, и улица Варварская, 40А, телефон 419 35 30. Адрес сайта www.if-nn.ru. Приватная и душевная обстановка превращает каждое посещение мастерской красоты и здоровья ИФ в праздник.